Здравствуйте, друзья! Меня зовут Набила, и добро пожаловать на мои каналы «Изучать французский со мной». Я вам уже сказала, что секреты изучения иностранного языка заключаются в том, чтобы слушать и повторить несколько раз. Слушайте внимательно и повторите за мной. И в конце этого видео вы найдете все новые слова и их переводы. В будущем мы будем использовать все новые слова в разных предложениях. Может быть, видео изучения во время сна, чтобы действительно запомнить все новые слова, которые вы выучили со мной. Если вы согласны, пожалуйста, напишите в комментариях. Если это видео будет полезно для вас, пожалуйста, напишите комментарии и ставьте лайки. Это будет очень важно для алгоритма YouTube, чтобы продолжать. Спасибо вам большое, и давайте сначала просмотрим новые слова из предыдущего видео. Bonjour les amis, je m'appelle Nabila, et bienvenue sur ma chaîne Изучать французский со мной. Je vous ai déjà parlé avant que le secret pour apprendre des langues étrangères est d'écouter et de répéter plusieurs fois. Écoutez attentivement et répétez après moi. Et à la fin de cette vidéo, vous trouverez l'explication des nouveaux mots. Dans le futur, nous allons utiliser tous les nouveaux mots que nous avons appris dans de différentes phrases. Ça pourrait être une vidéo à prendre pendant le sommeil pour retenir tous les nouveaux mots que vous avez appris avec moi. Et si vous êtes d'accord, écrivez-moi dans les commentaires. Si cette vidéo sera utile pour vous, écrivez des commentaires et mettez des likes. C'est très important pour les algorithmes de YouTube pour pouvoir continuer. Merci beaucoup et maintenant nous allons réviser tous les nouveaux mots de la vidéo précédente. Allons-y. В предыдущем видео мы узнали, что aujourd'hui означает сегодня. Aujourd'hui, сегодня. Je suis très contente. Je suis très contente означает я очень счастлива. И для мужской род je suis très content. Je suis très content. Я очень счастлив. Je suis означает я. Très означает очень. Contente означает счастлива. Je suis très contente. Oui, je sais. Oui, je sais. Да, я знаю. Oui означает да. Je sais означает я знаю. Oui, je sais. Да, я знаю. D'ailleurs. D'ailleurs. D'ailleurs означает кстати. Je vais rentrer à la maison. Je vais rentrer à la maison. Я пойду домой. Je vais rentrer. Я пойду à la maison. Домой. La maison. Дом. Pour aider maman. Pour aider maman. Чтобы помочь маме. Pour означает чтобы. Aider означает помочь. Maman означает маме. La maman, мама. La mère, мать. Préparer означает приготовить. Le dîner означает ужин. Préparer le dîner, приготовить ужин. Je vais mettre означает я надену. Ma belle означает свою красивая. Belle означает красивая. Blanche означает белая. La robe означает платье. Je vais mettre ma belle robe blanche означает я надену свою красивое белое платье. И означает и. Je vais означает я буду. Attendre означает ждать. Mon oncle означает своего дядю. Et je vais attendre mon oncle. И я буду ждать своего дядю. C'est génial. Это здорово. C'est génial. Dis bonjour. Dis bonjour означает передавай привет. Dis bonjour à ton oncle. Передавай привет своему дяде. Bonne année. Bonne année. Bonne année означает с наступающим Новым годом. Bonne année. Мы просмотрели несколько слов из предыдущего видео. И теперь давайте начнем наш сегодняшний урок.
Сегодня я расскажу вам историю, название которой «Игорь во Франции». Затем я задам вам несколько вопросов, и в конце видео вы найдете несколько новых слов и их переводы. Согласны ли вы? Если да, то поехали. Это Игорь. Он приехал во Францию из России месяц назад и сейчас живет в Париже. Игорь любит Францию, ее культуру и французский язык в частности. Поэтому он решил выучить французский язык. Но, к сожалению, курсы французского языка в Париже очень дорогие, а у него нет достаточно денег. Но Игорь очень хочет выучить французский язык, поэтому после школы он решает изучать его самостоятельно в интернете, и каждый вечер он встречается со своим русским другом, и они вместе изучают французский язык. И через некоторое время он начинает немного говорить по-французски. Теперь он очень счастлив и действительно верит, что нет ничего невозможного, даже если нет денег. И сейчас мы переведем первую часть этого текста, а затем вторую. Et maintenant, nous allons traduire la première partie de ce texte, ensuite la seconde. Voici Igor qui est arrivé de la Russie en France il y a un mois. Il vit maintenant à Paris. Igor aime beaucoup la France, sa culture et la langue française en particulier. Il a donc décidé d'apprendre le français. Mais, malheureusement, les cours de français à Paris sont très chers et il n'a pas assez d'argent. Voici Igor. Voici Igor. Voici Igor означает «это Игорь». Voici означает «это». Voici Igor означает «это Игорь». В предыдущем видео мы узнали, что «c'est» также означает «это», то «c'est» и «voici» все вместе означает «это». Voici Igor, это Igor, qui est arrivé de la Russie en France. Qui est arrivé de la Russie en France. Qui est arrivé de la Russie en France. Означает, который приехал во Францию из России. Qui est arrivé означает, который приехал. Qui здесь означает который. Глагол arriver означает приходить. Qui est arrivé, который приехал или приходил. De la Russie en France, de la Russie en France, означает de la Russie en France означает из России во Францию. De означает из. La Russie означает Россия. La Russie, Россия. En France означает во Францию. Il est arrivé de la Russie en France. Il est arrivé de la Russie en France. Il y a un mois. Il y a un mois. Означает месяц назад. Дорогие мои друзья, если вы следите за мной, то заметите, что слово «Илья» оно уже встречалось в предыдущих видео. Именно в видео вы хотите заговорить по-французски? «Илья» может иметь значение «есть» или значение «назад». Это зависит от смысла предложения. И теперь продолжаем наш текст. Et vit maintenant à Paris. Et vit maintenant à Paris. Et vit maintenant à Paris означает сейчас живет в Париже. Et vit означает и живет. И, как мы уже сказали, означает и. Ви означает живет. Et vit и живет. Глагол vivre означает жить. Vivre означает жить.
Maintenant, как мы уже сказали в предыдущем видео, означает сейчас. Maintenant означает сейчас. À Paris означает в Париж. À Paris, в Париж. Et vit maintenant à Paris. Et сейчас живет в Париже. Igor aime beaucoup la France. Igor aime beaucoup la France. Igor aime beaucoup la France означает Игорь очень любит Францию. Игорь очень любит Францию. Igor aime beaucoup. Igor aime beaucoup означает Игорь очень любит. Глагол aimer означает любит. Глагол aimer означает любит. Beaucoup, как мы уже сказали, означает много. Beaucoup означает много. La France, как мы уже сказали, означает Франция. Igor aime beaucoup la France. Игорь очень любит Францию. И теперь приведу пример с глаголом aimer. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. Я очень тебя люблю. Je t'aime beaucoup. Igor aime beaucoup la France, sa culture et la langue française en particulier. Igor очень любит Франция, ее культура и французский язык в частности. Sa culture означает ее культура. Sa culture означает ее культура. Et la langue française означает и французский язык. Et la langue française и французский язык. La langue означает язык. Française означает французский. Et la langue française и французский язык. En particulier означает в частности. En particulier означает в частности. Igor aime beaucoup la langue française en particulier. Il a donc décidé d'apprendre le français. Il a donc décidé d'apprendre le français. Il a donc décidé d'apprendre le français. Означает поэтому он решил выучить французский. Il a donc décidé. Il a donc décidé. Поэтому он решил. Il a décidé. Он решил. Donc. Поэтому. Глагол décider означает решить. Il a donc décidé. Поэтому он решил d'apprendre le français. D'apprendre le français. Выучить французский язык. D'apprendre. Выучить. Глагол apprendre означает выучить. Le français означает французский язык. D'apprendre le français. Выучить французский язык. Il a donc décidé d'apprendre le français. Поэтому он решил выучить французский язык. Mais, malheureusement, les cours de français à Paris sont très chers. Mais, malheureusement, les cours de français à Paris sont très chers. Mais, malheureusement, les cours de français à Paris sont très chers. Означает, но, к сожалению, курсы французского языка в Париже очень дорогие. Mais, malheureusement, означает, но, к сожалению. Mais означает но. Mais означает но. Malheureusement означает к сожалению. Mais malheureusement, non, к сожалению. Mais malheureusement. Les cours de français. Les cours de français. Les cours de français означает курсы французского языка. Les cours означает курсы. De français означает французского языка. Les cours de français.
Les cours de français? Курсы французского языка. À Paris. À Paris означает в Париже. À Paris означает в Париже. Les cours de français à Paris. Курсы французского языка в Париже. Les cours de français sont très chers. Sont très chers. Sont très chers означает очень дорогие. Sont très chers означает очень дорогие. Très означает очень, как мы уже сказали. Cher означает дорогие. Les cours de français à Paris sont très chers. Курсы французского языка в Париже очень дорогие. Et il n'a pas assez d'argent. Et il n'a pas assez d'argent. Et il n'a pas assez d'argent. И il n'a pas assez d'argent означает, а у него нет достаточно денег. Il n'a pas. Il n'a pas. Il n'a pas. Il n'a pas означает, у него нет. Il n'a pas, у него нет. Il n'a pas. Il n'a pas assez d'argent. Assez. Assez. Assez означает достаточно. Il n'a pas assez. У него нет достаточно. Assez. L'argent. L'argent. L'argent означает деньги. L'argent означает деньги. L'argent. Et il n'a pas assez d'argent. Et il n'a pas assez d'argent. А у него нет достаточно денег. Вот первая часть этого текста закончена. Вторая часть будет в следующем видео. Самое главное – не выучить много слов. Самое главное – это запомнить то, что вы выучили. А теперь мы снова прочитаем текст. Затем я задам вам несколько вопросов, а вы отвечаете в комментариях. И в конце этого видео вы найдете все новые слова и их переводы. Поехали! Voici Igor, qui est arrivé de la Russie en France il y a un mois. Il vit maintenant à Paris. Igor aime beaucoup la France, sa culture et la langue française en particulier. Il a donc décidé d'apprendre le français. Mais, malheureusement, les cours de français à Paris sont très chers. Et il n'a pas assez d'argent. А теперь я задам вам вопросы. Première question. Первый вопрос. De quel pays Igor est-il venu à Paris? De quel pays Igor est-il venu à Paris? Из какой страны Игорь приехал в Париж? Из какой страны Игорь приехал в Париж? Deuxième question. Второй вопрос. Pourquoi Igor n'a pas pu suivre des cours de français à Paris? Pourquoi Igor n'a pas pu suivre des cours de français à Paris? Почему Игорь не смог посещать уроки французского языка в Париже? Почему Игорь не смог посещать уроки французского языка в Париже? А теперь давайте увидим все новые слова в этом видео. Et maintenant, nous allons découvrir tous les nouveaux mots de cette vidéo. Voici означает это. Voici означает это. C'est также означает это, как мы уже сказали в предыдущем видео. Qui est arrivé. Qui est arrivé означает который приехал. Глагол arrivé означает приехать. Глагол arrivé означает приехать. Il y a un mois. Il y a un mois означает месяц назад. Il y a un mois месяц назад. Обратите внимание, il y a может иметь значение есть или значение назад. Это зависит от смысла предложения. Et vit maintenant à Paris. Et vit maintenant à Paris означает сейчас живет в Париже. Et vit означает и живет. Глагол vivre означает жить. Maintenant означает сейчас. Igor aime beaucoup la France.
Igor aime beaucoup la France. Означает Игорь очень любит Францию. Глагол aimer означает любить. Aimer означает любить. Il a décidé означает он решил. Il a décidé, он решил. Глагол décider означает решить. Глагол décider означает решить. Donc означает поэтому. Donc, поэтому. Donc. Apprendre le français. Apprendre le français. Apprendre le français означает выучить французский. Глагол apprendre означает выучить. Глагол apprendre означает выучить. Mais malheureusement. Mais malheureusement означает но, к сожалению. Mais означает но. Malheureusement означает к сожалению. Malheureusement означает к сожалению. Les cours de français sont très chers. Les cours de français sont très chers. Курсы французского языка очень дорогие. C'est très cher. C'est très cher. Это дорого. C'est très cher. Il n'a pas assez d'argent. И il n'a pas assez d'argent. И у него нет достаточно денег. Il n'a pas. Il n'a pas. И у него нет. Il n'a pas. У него нет. Assez. Assez. Assez означает достаточно. L'argent. L'argent означает деньги. L'argent означает деньги. Вот конец видео. Напишите в комментариях, если вам понравилось. И если у вас есть мнение, напишите его, чтобы я точно знал, чего вы хотите. Спасибо большое и пока-пока.